Ну, представляете, мы начали за сколько месяцев до премьеры, чтобы привести тело в порядок, чтобы дать телу звучание, как ни странно бы это звучало, потому что тело должно правильно рассказать историю без слов, и его нужно подготовить. На это, к сожалению, или к счастью, нужно большое количество времени. Дисциплина с самого начала, без опозданий, без какого-то, расхолаживания. Знаете, когда, ну ладно, я позанимаюсь, там что-то, мышцы подтяну. Нет, сразу вкладывай. Твой язык – это твое тело. И поэтому относись к этому и будь заинтересован постоянно. Если ты теряешь интерес, тогда зачем мы здесь все собрались? Я всегда знал, что эта роль ко мне вернется. Я всегда знал. Когда мы играли так много лет назад в Сатириконе, я почему-то был уверен, что я еще раз столкнусь с этим материалом. И когда позвонил Сережа и сказал, вот «Маскарад», я сказал, да, конечно, да, Сережа, я так и знал, что это вернется в мою жизнь. Он говорит, да, но без слов. Тут я немножко испугался, но при первой же репетиции, при таком столкновении с этим замечательным, именно творческим столкновением с таким режиссером, сомнения все уходят, потому что он не бросает тебя, что ты сейчас Майя Плисецкая или Нижинский начинаешь танцевать, а ты начинаешь действительно искать новый способ твоего существования сценического. Я мечтала поработать в пластическом спектакле Сергея Землянского после того, как мы соприкоснулись, можно так сказать, в балалайкине, и я хотела прям поработать над какой-то масштабной ролью, и когда это случилось, это на самом деле был просто праздник для меня. Я очень радовалась и радуюсь по сей день. Это все замечательно, так же, как и с Максимом Авериным. На первой репетиции я так немножечко «Здравствуйте», но потом мне сразу сказали: «Марьяна, прекращай, мы на равных, мы партнеры», и это замечательно, что нет никакой звездности, нет ни такого там взгляда свысока, а мы реально партнеры, которым вот мы на равных, и это прекрасно, я считаю. С самого начала, конечно, меня обуревали такие сомнения, потому что, все-таки поэзия, Лермонтов. А потом, когда мы начали с Землянским репетировать, то вдруг я понял, что мне и слова не нужны, потому что я когда-то уже проживал это, играя роль Арбенина в Сатириконе, в «Маскараде», давно-давно. Но роль, она же никогда из тебя не уходит, она все равно где-то всплывает эмоционально какими-то такими частями. А тут оказалось, что вот он подстрочник, он внутри тебя, а твое тело начинает говорить. Другой вопрос, как оно начинает говорить? Ну, пока я так в пути, потому что это невероятный опыт и, по-моему, прекрасный вызов самому себе, потому что у артиста есть такая всегда опасность привыкания к тому, что он умеет делать. Это кто-то нарочито это делает, в себе это культивируя, а кто-то подсознательно начинает привыкать, вот тут и так. А тут совершенно новый путь. И для меня, как и для артиста, этот путь очень интересный.